Труха на зв'язку. Зараз ми з вами у Донецькій області. Сегодня ми вам розкажемо і покажемо все про те, як живе Донбас. Численні обстріли, загроза окупації, росіяни на підступах міста, але нічого не змогло зламати місто Слов'янськ. Так, наступна наша локація саме тут. Саме тільки по нашому місту було 7-8 прильотів, і всі прийшлися на житлові помешкання, скажімо так, в вікнах, що і вогонь цю вспишку було видно, і прильоти в основному були по жилим домам. по жилым домам, многоэтажкам, частным также домам. Бабушка осталась ночью с дедушкой ночевать в подвале в частном доме. И прям в дом, во двор был прилет. Естественно, бабушка с дедушкой погибли. Было 13 прилетов. Они были в жилые дома, где погиб трехлетний мальчик вместе со своим папой. Потом говорят, а что, уже не вернетесь? Почему? Говорит, а к вам прилетело, ну, прилетело в крышу, а потом выясняется, у нас говорит, не, она не взорвалась, потому что кассеты посыпались. Дальше к нам прилетела только именно несущая часть, в которой были сами Соседи кассеты. Позвонили, приедьте. Ну, это это у вас вид? в крышу. Помните, помните, помните. Такая херня. Да, говорю, а а дальше там, да, там да, дом. Ну, все живы. Ну, Вадим Лях, руководитель военной администрации города Славянска хотел бы поделиться своими воспоминаниями о городе и войне. Ничто не сравнится, когда на твоих глазах гибнут люди, когда, в принципе, город у нас небольшой, логистически после прилета можно приехать через 10-15 минут, достичь точки. То есть фактически происходит все на твоих глазах, особенно когда это касается детей, вот это жуткие вещи. Вы вспомнили о погибшем ребенке, а я всегда вспоминаю о выжившем ребенке, когда прямым попаданием С-300 ракета попала в частный дом, имеется в виду, там одноэтажный. Погибла вся семья, мальчик, мальчик 10-летний выжил, его просто, он спал на диване, его захлопнуло диваном и вынесло взрывной волной из дома. И более того, его воспитывала старшая сестра, он в 2014 году уже потерял родителей. То есть такая тяжелая судьба. Недобре ранок у Слов'янську. Вночі місто обстріляли дві ракети С-300. Одна влучила на подвір'я восьмої школи. Поруч будівлі багатоповерхівні пошкоджені. Світоцькому тобто, наші у нас молодці, працюють з 22-го вода не останавлює. как над восстановлением разрушенного, так и поддержанием порядка. Пока сказать, что мы там что-то капитально делаем, нет. Платаем дороги, ямочный ремонт традиционно. Когда спрашивают, как дела в вашем городе, я всегда говорю, с чем сравнивать. Если говорить, допустим, сравнивать с Киевом, то не очень. А если с Декупованными Лиманом и Святогодском, то, в принципе, соответствует городу коротко. Я нахожусь возле одного из самых страшных прилетов у нас в Лимане. Вот такая вот обстановочка. Но вот уже полгода наши военные сдерживают врага, и поэтому пока вот таких каких-то панических настроений у меня лично нет. Сейчас мы не видим массовых, не наблюдая массовых выездов. То есть количество жителей в свое время, ну, 104 тысячи, если где-то по паспорту у нас было в городе до войны, Минимальное количество, которое оставалось в городе, это в 2022 году приблизительно 20 тысяч. мы видим, что 80% до этого момента выехало. И, в общем-то, сейчас в находится приблизительно 55 тысяч. Сейчас он не меняется. Вот где-то в таком количестве уже последние там, полгода. Начали люди получать деньги на, возобнов... ну, на восстановление жилья разрушенного, как частично, так и полностью. Было принято решение восстановить несколько многоэтажных разрушенных. Нет, в прошлом году начали и в этом году закончен Город ожил. Люди пытаются себя настраивать позитивно. Открываются кофейни, кафе, магазины. Нам зоопарк в парку зробили. Тепер з тварин врятували, з окупаційних територій, привезли до нас. Тепер для дітей теж є розвага. Дуже помітно, коли ти тут живеш довго. Дуже помітно, як вертаються люди, як дуже багато людей становиться. Наступна локація Святогірськ. Неймовірні краєвиди відкриваються тут. Дійсно, справжнє місце сили та натхнення. Перше, що ми бачимо, всім відомий пам'ятник Артему: висота 28 метрів, а вага понад 800 тонн. Розкішний вид відкривається на гордість Донеччини, місце, яке змучене та зруйноване війною. У мене на дачі теж були пошкодження. Да, десь в Святогорську вже були окупанти. Переїжджала сюди за речами і якраз попадала під обстріли два рази. Били тоді ось цими касетними, да, які у нас розпадаються потім. Лавра. Це ну, найприємні воспоминання, тому що практично не одного чоловіка, який там не був. Це очень красиві місця. Местне називали всегда Донецька Швейцарія. Лавра. Лавра не была захвачена, и там прятались местные жители, спасались от россиян. Наразі Лавра відновила свою работу, працює кожен день до 17.00. Практически каждое лето Вся Донецька область і харківська в тому числі оздоровлювалася Святогорським. Знаменита пам'ятка, як бачите, потроху оживає. Нещодавно на території навіть почав працювати невеличкий зоопарк. Це словами співробітників. Каждого месяца приезжает все больше туристов, чтобы отвидать Лавру, навет не дивлячись на значительные пошкоджения. Одноклассник с первых дней войны пошел служить ССО. Он и защищал, в двадцать году, и освобождал, потому что у него был там тесть, которого застрелили орки, застрелили собаку, застрелили тесть. Тесть моего одноклассника был парализован, его застрелили. Ну, в общем, Святогорск, как и Харьков, он не зламный. Зараз позаду мене справжня туристична перлина Донеччини. Це сучасний готель Роше Рояль. А вірніше те, що від нього залишилося. Це справжній військовий терор Росії проти мирного населення. Во время час вторгнення окупації у 22 році він був разрушен. Расстреливали його практично в упор, коли орки зайшли туди. После того, как освободили Святогорск, первое, что сделали собственники, восстановили фасад и приняли заказы на празднование Нового года.